Я приветствую тебя, гитарист. Ты смотришь разбор от сайта guitarlesson.ru, и сегодня мы разберем с тобой песню группы «Машина времени». Песня называется «Костер». Но для начала мы с тобой ее прослушаем. Все отдалит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер зовут, развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь длинна, жгут едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер взовьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жар огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало все теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жар огня, и Бог хранит меня. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жар огня, и Бог хранит меня. Приступим к разбору данной песни. Начнем с аккордов. Аккорд С. Вторая струна зажата на первом ладу, четвертая струна зажата на втором ладу, пятая и шестая на третьем ладу. Вы также можете не зажимать шестую струну на третьем ладу, а зажать только пятую. Следующий аккорд Д. Первая и третья струны зажаты на втором ладу. Вторая струна зажата на третьем ладу. Следующий аккорд ЕМ. Пятая и четвертая струны зажаты на втором ладу. Следующий аккорд Ж. Первая струна зажата на третьем ладу, пятая струна зажата на втором ладу и шестая струна зажата на третьем ладу. Следующий аккорд АМ. Вторая струна зажата на первом ладу, третья и четвертая струны на втором ладу.
И последний аккорд HM. Берем баре на втором ладу, зажимаем на третьем ладу вторую струну, четвертую и третью струны зажимаем на четвертом ладу. Рассмотрим последовательность аккордов в данной песне. Начнем с аккордов проигрыша. С, Д, Е. Теперь рассмотрим последовательность аккордов в куплете. Е, Ж, Д, С, HM, EM. Далее разберем последовательность аккордов в припеве. С, Ж, Д, С, Ж, ЕМ, С, Ж, АМ, ЕМ, С, HM, ЕМ. Далее разберем рисунок боя в данной песне. Для начала уясним для себя, что большой палец у нас бьет только по верхним басовым струнам. Он как бы отыгрывает роль баса. Остальные движения производятся указательным пальцем. Движения такие. Бас, вниз, бас, вверх, вниз, вверх, бас, вниз, бас, вверх, вниз, вверх, бас, вниз, бас, вверх, вниз, вверх. И ускоряемся. Вот такой простой бой. Вот и все. Теперь ты знаешь, как играется данная песня, и можешь с легкостью ее разучить. Все аккорды, текст, схемы боев, а также все необходимое тебе ты сможешь найти на сайте guitarlesson.ru под этим видео. Пока!